Принцесса думает сейчас, где она сейчас, о чем ее тревоги. Я больше не хочу скучать, и пробил этот час затаптывать пороги. Пойдем к святым отцам, они благословят нас, и я сам нас отведу обратно в угоду небесам. Не отпускай мои руки своей рукою, и будь со мною, и будь такою, какой привык я тебя знать. Не отводи глаза серьезным выражением лица, давно хотел сказать. Я рядом до конца.